Добрый вечер. Добрый. Я из города Кривой Рог. Вы откуда? Севастополь, очень приятно. Севастополь? О чем хотите поговорить? Предлагайте, попробуем. Слушайте, у меня к вам вопрос. Я, насколько, насколько понимаю, ну Россия же Крым считает российским, да? Она не считает, оно такие есть. Оно так и есть. Ну, все правильно. Хорошо, а какие в Крыму мобильные операторы? В Крыму? Какие? Да, мобильные операторы. Какие в Крыму? МТС, Мегафон. И точно есть? Да. Ну, мне, мне кажется, вы врете. Ну, если вам так кажется, ну это ваша проблема. Почему вы врете? А с чего вы взяли то, что я вру? Потому что там какой-то КТ 1 и что-то еще какой-то. Какой? Ну, они могут называться как угодно. Что значит могут называться как угодно? Номера идут те же самые, те, которые у Билайна и те, которые у меня. Нет, я понимаю. А называются как они? Ну, посмотрите, так как они называются. Так как они называются? Мегафон называется? Послушайте, я здесь... С той сим-карты вы не смеете. Я понимаю, вам это самое вы любите посмеяться, я знаю. Я Ребята. спрашиваю, в Крыму такие же операторы, как и ну, в России, я или нет. Я приехал сюда со своей сим карты Приехал с территории России. Угу. Она здесь прекрасно работает. Я спрашиваю в Крыму, какие мобильные операторы? Ну, наберите в интернете, посмотрите. А вы мне можете ответить? Я нет. А зачем? Ну, мне интересно. Ну вы же, они ну, такие ну, же, они такие. Подождите, те, они такие ты же, ты как хорош. на на остальной части России или нет? Такие же. Зачем вы врете? Не все, не что, все. Значит, ну, не такие все. Же. Названия такие же. Не такие, ну не такие. Ну нет, такие ну, не, ну же. Нету мегафона. Те же самые. Ну те же самые. В Но Крыму мегафона не нету. Ну вы сейчас задали тему по мобильному оператору. Крыму мегафона нету. А с чего вы это взяли? Докажите, что он. Вы есть. это с чего взяли? Хорошо, где отделение мегафонов? Вы живете в Крыму? Где отделение мегафонов вы Крыму? В Крыму? Я спрашиваю, где отделение мегафонов в Крыму? Вы живете в Крыму? Нет, а не живу. Нет, нет не живешь. Откуда нет. ты знаешь, какие Назовите эти... мне, где отделение мегафонов в Крыму. Тебе адрес назвать? Да. И все? Да. да. Больше ничего не да. Надо? Может тебе еще свой домашний? Не, мне достаточно отделения мегафона. Тебе... нет, не надо. Ну, назовете? Зачем? Что зачем? Ну, потому что я спросил. Я не знаю. Вы же утверждаете, что мегафон в Крыму есть. Назовите, где отделение мегафона в Крыму. А я что, каждый день по ним хожу, как-то? Или еще что-то? Бутылка не мешает. А бутылка нормально проходит? Стоп, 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 стоп. Допустим, у тебя Киев Стар, да? Допустим, у тебя Киев Стар. Ты знаешь, где у тебя находятся все отделения? Да. Да, знаю. На, прям... на, на 95-м, знаю, на соцгороде, знаю, на этом. Я, э... простите, я не знаю. Что? Я не знаю. Ты не знаешь? Вот видишь? Нет. Потому что его там нету. Кроме глупых вопросов еще будут какие-то? <свист> ну ладно, могу еще один вопрос задать. Э, Давай. Этот. Э... Вот э, перестановки были в Министерстве убийств э, в Российской Федерации, ну потому что ты же никакого отношения к нему. Перестановки какие были? Э, в Министерстве убийств э, ну, в Российской Федерации. Министерство убийств, Российской Федерации? Ну да. А это что такое? Это что за министерство? Ну в нормальных странах. Ну, зачем ты себя ведешь как клоун, а? Я ну, нормально зачем? себя веду. А в нормальных а странах, странах это министерство себя? обороны. Но так как а, Россия ну, не защищается, видишь, есть такое а ведет, да? послушай меня, ну не гори, не гори, ну, гори. а говорю, так как Россия не защищается, а ведет захватническую войну, поэтому ее министерство правильно назвать министерством убийств. Стоять. Стою. Обоснуй, а почему Россия сейчас ведет незащитническую войну? Потому что она почему пытается, потому обосну. что она пытается захватить все новые территории а Украины. Кто это сказал, то, что она пытается захватить. Они а освободить. А от освободить от кого? Освободить от кого? От Украины. Хорошо. Россия напала на Украину. А. Россия на данный момент освобождает... Я спрашиваю, там, Россия на напала на Украину? Россия нет. Не напала. Россия напал. сейчас освобождает. освобождает Что видите? такое нападение? По твоему мнению. Как ты понимаешь термин нападение? Не знаю, ты сейчас мне говоришь о нападении. Я тебе только говорю о защите. У нет. меня в голове только защита. Смотри, Ты же разговариваешь, на... Голове... Ты же разговариваешь на русском языке. Да, да, разговариваю на русском языке. Э, да. как, как ты понимаешь? Правильно, правильно, правильно будет, говорю на русском языке. Можешь говорить, можешь разговаривать. Как ты понимаешь нападение, слово нападение? Нападение, как я понимаю? Да. На кого? Что ты имеешь в виду? Слово нападение. Слово нападение? Да. Ну, нападение это когда один человек подошел... Ударил другого. Либо... Можно ли это назвать проявлением агрессии по отношению к кому-то? Да, к человеку, да. Вообще, ну, то есть, вот ну, э, человеку, сино да? синоним э, термина. Это, что мы говорим о нападении, именно к человеку, да. А говорю, смотри: синоним. Можно ли это заменить? Проявление агрессии к кому-то. Ну, естественно. Вот. Россия проявила агрессию по отношению к Украине. Нет. Россия защищалась. Где? Как, россии, как российские солдаты оказались возле Киева? Возле Киева? Да. Защищали. СВО. Специальная военная операция. То есть, То есть операция. это не агрессия была. Да, операция по защите. То есть это не агрессия была. Нет, это не агрессия, это СВО, это специальная военная операция. Ты представляешь, до чего довел вас Путин? Ну, ты, ты просто э, смотри. А до чего довел? Хорошо, стоп. Тихо, тихо, тихо. Тебе не страшно? Тебе не страшно? Да. Подожди, стой. стоп, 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 я тебе сейчас отвечу дальше. Я так понимаю, у, у тебя там стрим, да? Нет. А нет, хорошо. До чего довел нас Путин? Тебе не страшно? До чего нас Путин довел? Ответь сначала. Ты, на очевид... ты очевидные вещи, ты перестал понимать. Ну, Твое сознание чего? отключается. Ты, ты оперируешь, ты оперируешь определенными терминами. Да? Вот теперь ответь мне: до чего довел нас Путин? Говорю, ты общепринятые э, Еще факты. Раз ты просто их тебя. не Зачем ты вместе со мной не говоришь? Не прыгай, как проститутка. Не гори. Не прыгай. Не гори. Не гори, не гори, ну что ж ты, не гори, не гори. Ты смотришь орать? на свою женщину и ищешь не в ней защиту или что? Я буду орать, я буду орать. А Ответ смысл? На вопрос. Ну ты сказал, ты представляешь, до чего довел вас да. Путин? Ну, я тебя спрашиваю, до чего он нас довел, чтобы я хотя бы представил? Ты меня спрашиваешь, того, я что? тебе отвечаю. Что вы перестали... Так, нас, да? так ты помолчи, я тебе отвечу. Ты, Хорошо, пом... ты помолчи, я тебе... Что вы перестали понимать очевидные вещи. Просто. Такое слово, как нападение. Что российские солдаты, вошедшие на территорию Украины, они проявили агрессию. Ты это не осознаешь. Хорошо. Или если что? ты это осознаешь, то ты, значит, притворяешься и отбрасываешь это. Всего лишь навсего. Теперь выбирай понять, одно из да? двух. Или ты э, просто э, идиот, и ты этого не понимаешь. Или ты корчишь да. дурачка, э, делая вид, что Хорошо. ты этого не понимаешь. Что, что, что здесь верно из этого? Хорошо. Зачем вы... Я спрашиваю, вы... я тебе вопрос. Смотри, я ответил на твой зачем вопрос. Вы... Подожди, теперь я тебе задаю вопрос. Что из двух вещей правильное? Ты идиот, или ты корчишь дурачка? Ответь мне, чтобы я понимал, с кем я разговариваю. Просто, ну, очевидные. Я сам понял свои два вопроса? Конечно. Смотри, есть очевидные вещи. Ты понимаешь даже то, что ты в своих вопросах ты мне не даешь ответа никакого. Чтобы я ответил даже. Ты уже отвечаешь за меня. Нет. Так же, как и твоя власть отвечает всегда за за тебя. Не-не-не. Э, смотри, да, ты да, мне именно задал вопрос. Давай я тебе немножко восстановлю именно хронологию так, разговора. Не нервничай. Обоснуй, хорошо. Обоснуй свои два вопроса. Я, я сейчас... Мотивация, мотивация. Ты почему так решил? Я, я с... тебе отвечу на твои вопросы. Если да, ты, ты на... сейчас закроешь рот, я тебе Нет, сейчас прощай. поясню. Ты сейчас просто как проститутка сольешься, как и все хрюкры. Не... Сейчас просто сольешься. Э, слушай, да, если ты сейчас начнешь просто... хрюкать... Ты сейчас просто ...закрываешь, я тебе объясняю. Ты просто... Я тебе тогда рот закрою. Ты сейчас просто Всё, я тебе заткнул и слушай теперь меня так вот ты меня спросил я тебе поясню а потом звук включу я тебе сейчас поясню а потом включу звук не слышишь меня да не слышишь не слышишь э, так вот смотри э, ты меня спросил хорошо надо ты меня спросил что почему путь почему я считаю до чего довел вас Путин понял да, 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 хорошо. До чего, довез, до, до, чего довел вас Путин? Ты меня спросил. Я тебе начал пояснять, что есть очевидные вещи, когда солдаты другой страны заходят на чужую территорию, это акт агрессии. И ты, если этого не понимаешь, ты или идиот, или ты прикидываешься дурачком. Поэтому я тебя спрашиваю, одно из двух, ты идиот. Или ты дурачок? Можешь отвечать? А в чем вопрос? На что отвечать? Паш? Я ж тебе еще раз говорю, ты очевидных вещей не понимаешь, ты или вот, или ты прикидываешься, ты все понимаешь, но ты прикидываешься, дурачком. Ну, в этом все вы, вы задаете. Я тебе задал вопросы? вопрос, ответь на него. Какой? Я должен... это вопрос? Я твоей? должен понимать, с кем я, с кем я разговариваю. Какой ему тут? Это... А что ты должен понимать? Ты С кем кто? я разговариваю? Что ты у каждого человека свое мнение. Правильно? У хаха, -ха, у белоруса, у русского, у каждого человека свое Зачем мнение. Зачем ты мне хвастаешься что значит, своим шовинизмом? Слушай, по твоему вопросу, по твоему вопросу получается то, что в любом случае кто-то плохой. Неважно, кто это будет, русский, еще кто-то. Именно Нет. ты задал вопрос: именно такой, что у тебя кто-то плохой. Нет. Еще раз. Обоснуй. Свой вопрос с терминами, из чего ты это решил? С терминами вот я, я тебе обос... я привел. тебе обосновал, что вторжение и нас других войск. Я вторжение. Какое вторжение? Российские солдаты вторглись с на территорию хорошо. Украины. Хорошо. Я тебе хорошо. Я давай, тебе давай, вопрос давай. задаю: Российские я... солдаты вторглись на территорию Украины или нет? Да, с определенной целью. Вторглись. Они они зашли сюда по приглашению Украины или нет? Это, цель, это подожди, подожди, потихоньку. Мы сейчас постепенно к, мы сейчас постепенно, постепенно к этому подойдем. Не надо вместе со мной говорить. Не надо вместе со мной говорить. Они зашли на территорию Украины. Это был Что акт власти, агрессии власти, или нет? Это был акт агрессии или нет? Определенной цели. Ну, смотри, мы России. повторяем одно и то же по 10 раз. Зачем? Тебе интересно так разговаривать? Я Мне не интересно. Ну, ты как собеседник, ты Я, я, тебе, я просто все-таки надеюсь на тебя вернуть к благоразумному разговору. Ну, я очень на это надеюсь. Если не получится, я ж не буду с тобой а тратить свое а Подожди, ты кто, чтобы меня призывать к какому-то благоразумию? Где было твое благоразумие в 2014 году, когда вы. Бомбили Донецк, Луганск, дом профсоюзов. Где бомбили дом парень? профсоюзов, твое очко бомбили, все мы бомбили и разбомбили. Я еще раз говорю тебе, я привык общаться с адекватными людьми. Если разговор не получается, у мне... каждого понятия адекватности свое. У тебя свое, у меня свое. Российская Федерация. Ты мне Про... тебе Зачем ты начинаешь себя? вместе со мной говорить? Зачем? Я тебе, я тебе, я тебе пытаюсь задать вопрос, Потому от которого ты уходишь. Ты обыкновенный, обыкновенный цепсошник, ты обыкновенный тролль, который задает тупорылые вопросы. Пошел. Я намагался. Ну, я дуже долго намагался. Я не знаю, на що я це роблю. От е, ну, все-таки хочеться до якогось дійсно такого ну, щоб, е, ну, хочеться до них достукати. От я, я в це не вірю. Ну, як так можна таким бути? От е, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Е, як ви розумієте, чому вони себе так ведуть? Мені дуже цікаво, я от е, буду перечитувати коментарі, е, чесно. Мені цікава ваша думка. Чому вони себе так ведуть? Є факт, просто ну, його не можна не прийняти цей факт. Була російська агресія. Це, це факт, це, ну, воно, це аксіома. все. Він робить квадратні глаза, каже, квадратні очі, каже: Ні, не було. Не було. Или они дебили, или он просто корчит из себя дурачка. Как вы считаете? Я не знаю.